Ми побували на науково-виробничій фірмі Адрон. Ця компанія відома тим, що вона розробила систему захисту для гелікоптерів під назвою Адрос. Ця система стоїть на кожному українському гелікоптері, захищаючи їх від ворожих ПЗРК. Але це ще не все. Компанія Адрон цікава тим, що вона розробляє термобаричні боєприпаси і термобаричні суміші. Саме термобар це той напрямок, який вважається технологічним, складним, але потужним з точки зору того, що боєприпас, оснащений цією сумішю, стає надзвичайно ефективним. Першими з'явилися так звані об'ємно -детонуючі, об детонуючі боєприпаси. Що вони собою представляють? Це боєприпас, який оснащений легко літучою жидкості і має два взрывателя. Перший взриватель осуществляет підрив непосредственно. самого боеприпаса и распыляет эту жидкость, создается газовоздушная смесь. И второй взрыватель осуществляет подрыв этой уже сформировавшегося облака. Вот это и есть объемно-детонирующие боеприпасы. Ну, его еще называют вакуумным почему-то, но в принципе это неправильно. Объемно-детонирующий боеприпас имеет ряд ограничений по боевому применению. Первое. Это масса. Он не может быть изготовлен меньше 20-30 килограмм. Потому что при малой массе он просто не подрывается, потому что плотность образовавшейся газовоздушной смеси не обеспечивает подрыв вторым взрывателем. Второе. Это влияние окружающей среды. Дождь, снег, туман приводит к тому, что подрыв может и не быть. Ветер. То есть вы сформировали облик, сильный ветер его разносит, подрыва тоже нет. Поэтому вот такие вот Отрицательные черты привели к тому, что начали как-то думать, что же сделать дальше. И Вот пришли к термобарическим боеприпасам, их еще называют однотактные. Хотя используется усилитель, но он все равно однотактный. То есть мы подорвали усилитель одновременно сформировали облако, которое уже взорвалось и распространяется. Вот это у есть термобара. В результате этого подрыва образуется ударная волна, которая начинает распространяться в окружающем атмосфере. За ней начинают двигаться элементы термобарической смеси, которые реагируют с воздухом, а также между собой. Здесь процесс достаточно сложный. В результате этого образуется определенный объем газов, создается облако с определенной температурой. Обычно термобарические смеси должны иметь температуру порядка 2400-2600 градусов Цельсия с соответствующим размером. И время существования должно быть, ну, желательно это около секунды чтобы можно было воздействовать за счет температуры на какие-то объекты, чтобы ощутить его либо поджиг, либо уничтожение живой силы. Термобарический боеприпас особо эффективен в замкнутых помещениях. Это доты, дзоты, здания, окоп. На открытой местности он не так эффективен, потому что избыточное давление во фронте ударной волны несколько слабее, чем индивидуальных взрывчатых веществ. Но за счет этого образуется облако, если в это облако попадает противник, то он, соответственно, имеет процентную смерть. За облаком производство облако ударная она тоже воздействует на живую силу, но она не так эффективна, как в замкнутых помещениях. Осколочный фугасный боеприпас хорош на открытой местности. Вы получаете разлет, соответственно, осколков на определенные расстояния, получаете какую-то ударную волну. Но там нет облака, оно существует это, миллисекунды, и оно достаточно маленькое. В термобарийском боеприпасе, если он попадает в замк, допустим, в окоп, то за счет э, разрыва оно начинает затекание по окопу либо в закрытые помещения. Здесь уже от него не спрячешься за углом. То есть, если осколок ты спрятался, осколок протел мимо, то здесь уже не спрячешься. Кроме того, за счет резкого удара воздушно-ударной волны вы получаете еще повреждения не только, но слух легкий и все остальное. Да, вот первое изделие, которое нами принято на вооружение, это ручная граната термобарическая РГТ 27 с 2 Имеет цилиндрический корпус, внутри находится термобарическая смесь марки 27, плюс небольшой усилитель из АКФОЛа либо другого индивидуального вещества и штатный запал, который используется у нас в гранатах РГД и Ф1. Граната в закрытом помещении, не тротиловый коэффициент по ударной волне в закрытом помещении может достигать 12,15, в зависимости от объема помещения. Вот эта граната рассчитана на 16 кубов, это полностью заполнение облака этого помещения. Вторая вид гранат, он несколько такой отличительный, непривычный для взгляда, имеет прямоугольный корпус. Она выполнена с точки зрения удобства боевого применения в горной местности, а также для использования в качестве фугасов, подрыва техники, складов и так далее. То есть из нее очень хорошо формируются пакеты из нескольких гранат в качестве фугасов. Кроме того, в горное место она не катится. Если вы эту кинете, то всем известно, что время срабатывания запала, это порядка трех секунд, три, три, десятых секунд. То есть она упала, она еще может катиться назад. Это не катится ни, никуда. Кроме того, при помещении магнитной рубашки она может устанавливаться на бронетехнику, а также хороша для установки качества растяжек. Но особенно они также эффективны при боевых действиях в городской застройке, либо там, где есть помещения или какие-то строения. Особенно это эффективно при спецназе. То есть вы бросили в окошко, и вам не надо ничего больше там зайти. Вот это уже дальнейшие наши разработки, которые касаются непосредственно беспилотных летательных аппаратов. Вот это корпус термобарической гранаты сбрасываемый. То есть первый наш опыт, когда он просто с квадрокоптера или с какого-то беспилотника просто сбрасывается вниз на противника. Это те же самые сбрасываемые боеприпасы, а также они могут использоваться в качестве вкладываемых, то есть непосредственно беспилотник. И могут использоваться как термобаристические, так и осколочно-фугасные, так и фугасы. Все зависит от наполнения данного боеприпаса. Плюс Соответствующие разъемы – это для подключения взрывателя, который находится внутри данного изделия. близкой смесью можно оснащать э, те же уже системы, которые у нас есть на вооружении. Это, во-первых, э, система ГРАД, система СМЕРЧ. То есть тут ничего выдумывать нового не надо, надо только поменять боевую часть. Это подствольники, гранатометы, РГД э, и все остальное. Все, что может быть заполнено, то мы можем реализовать. Конечно, любое смесевое взрывчатое вещество оно дороже, чем некоторые индивидуальные взрывчатые вещества, которые производятся уже годами. Но это не настолько дорого, что можно о чем-то говорить. Обычно считается в мировой практике стоимость термобаритской гранаты на 30 выше, чем обычной. Это вот общая принятая пока практика.